Ну і також британський прем'єр поінформував президента США Дональда Трампа про переговори між коаліцією охочих. Як повідомляє його прес-секретар Стармер, повторив, що всі повинні працювати разом, аби поставити Україну на якомога сильнішу позицію для забезпечення справедливого і тривалого миру. Про коаліцію охочих. Будемо друзі говорити далі, але перш ніж запросити наступного гостя до цього обговорення. Я, я сподіваюся, він мене пробачить, але я дуже хочу вам зачитати от його повідомлення, яке він надіслав нашим гостовим редакторам перед ефіром, зрозуміти, чому я про це говорю. Написав от ні гість, якого я тримаю інтригу зараз. Представлю, що я завжди радий зробити свій внесок, принаймні на інформаційному фронті. Але якщо дозволите, я б пропонував ведучому, представляючи мене сказати, що я. погано э, говорю, э... українською вочевидь я але погодився е, використовувати тож погодився використовувати мову ворога через мій спільний внесок у вашу війну з агресором і написав цей текст з допомоги перекладача пан е, гінтарас Багдонас, заступник начальника литовської військової академії імені генерала Йонаса жемайтіса полковник у відставці е, і колишній директор військової розвитки європейської європейського е, союзу з задоволенням скажу е, пану гінтерасу е, доброго вечора. Е, Гінтерас чи е, е, я Україні, я російською, теж мушу вам задавати питання. Ви українською не розумієте? Немножко понімаю в час е, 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 повномасштабної війни. Я поситав не неск, спасспасіщав несколько раз е, і немножко. Ми можемо спробувати. Давайте. Я не обов'язково все пойму. Давайте спробуємо. Я буду говорити не швидко, постараюсь, але ну якщо ні, то все ж таки так. буду змушений перейти. Але от коаліція охочих, про яку говорить Стармер, в якій мірі це може допомогти Україні, от в тих умовах, в яких ми зараз знаходимось. Ну і чи запрацює вона на практиці, коли це може статися? Э, ну, я, я думаю, э, что это, прежде всего, очень хорошее. Э, Наконец-то э, наши союзники, партнеры э, признали, что надо быть более активными. И я думаю, я уверен, что наконец хотя бы в Европе, главных странах, таких Великобритании, Германии, Франции, осознали, какое есть настоящие цели в России. То есть Украина — это только э, э, на английском objective, э, но только с, не самая главная цель. Она не остановится э, в вашей стране. И надо все делать для будущего Европы, чтобы ваша страна э, вышла победителем, а Россия под, потерпела э, э, раз, военную разрушение. Это... Это самая э, и только такая же э, гарантия безопасности. Сейчас переходя по возможным дислоцированным э, э, вооруженных сил европейских стран, э, в военном плане надо знать точную задачу, а это политическая, э, политическая ответственность. Э, решить, какая же миссия. Э, иногда говорит э, люди про... Э, медиа читаем, что миротворцы, но я бы не назвал миротворцем. Миротворцем это значило бы, что страна агрессор и ваша страна договорились про миру и тогда, или хотя бы совершение огня. Но я не думаю, что это в скором времени, увы, не будет. Если будет прекращение огня, это недолго, потому что в России совсем другие цели, и это видно по сегодняшним э, телефонным разговорам. Вот, и э, э, зависимость от э, задачи, э, какие силы нужны, какие средства нужны, э, но и, увы, я не думаю, что пока еще вооруженные силы европейских стран, они не, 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 не не будет сдерживаться от прямых э, участия в вооруженных действиях на фронте против, но они может э, помогать э, украинским э, вооруженным силам э, в плане э, тренировки, учениях, э, обеспечения воздушной пространства. И тому подобное и логичи, логистические вопросы, которые тоже занимают очень большое, очень большие силы надо и таким образом вооруженные силы Украины помогли бы перебросить больше силы против захватчика войну. это самое главное, но но также, наверное, это был бы, это решительность, это уже вторичная, это решительность европейских стран, я думаю, было какая-то, не скажем, таким образом, сигнал тоже для Вашингтона, для президента Трампа, что Украина не одна. Это тоже очень важно. Ну и, конечно, страну-агрессору Кремлю. А от е, пане Гінтерас, наскільки дійсно Європа буде дивитися на Сполучені Штати от, в реалізації цієї ідеї, чи можуть бути сюрпризи від Дональда Трампа? В, в поганому, в негативному сенсі сюрпризи? Е, на наскільки е, США, Боразон... США е, Європа буде дивитись на США, от, е, слухати, що скаже Трамп. А чи дозволить, чи не дозволить? Я, я не думаю, что Европа, что Соединенные Штаты будет, скажем, очень влиять на позицию таких стран, как Франция, Британия и Германия. Я не думаю. Конечно, Это может быть скажем ну, не, не проблемой, но не так не для такого роста, что видите, для Европейских странах есть понимание, что это наше будущее решается сейчас в Украине. Это очень серьезно. Это is очень серьезно. И я думаю, я когда сегодня слушал будущего канцлера Мерца, я радовался, он понял. Президент Франції он давно хочет оборонную политику внести в Европу. с точки зрения, например, моей страны, Польши, мы очень за трансатлантическую, что больше американцев. Но, увы, с нынешним президентом США, изоляционные политики, это уже ситуация меняется. И я тоже надеюсь, смотря на перспективы этих наших э, э, relationship э, на английском э, э, между, между Соединенным Штатом и Европейским странам, что Вашингтон э, э, должен иметь э, партнеров и союзников. Рано или поздно это придет. Э, Make America Great Again, этот мага-девиз, он, он не будет совершен. А господину Трампу уже приходится некоторые проблемы, как мы видим, внутри поддержки. поддержки. И поляризация страны в Соединенных Штатах тоже может иметь влияние. Я не, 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 буду сказать, что он поменяется, но он должен смотреть. И э, есть одно только проблема, что и это очень важно, что евро, европейские страны, вооруженные силы были э, от конца э, холодной войны. Э, э, наши страны, очень плохо финансировали mm -hmm. и э, вооруженные силы э, с, э, были на очень вторичном плане. То есть э, ближайшие несколько лет э, европейские страны только я сомневаюсь, насколько они могут э, сопротивляться э, вражеской России mm -hmm. или Качество допомагати вашей стране даже развертывать силы в Украине про что мы сейчас говорим им будет нужно европейским європейським страдам хоча б э, и также оборона воздушной обороны не хватает будет не хватать Пане Гітане, тоді на завершення ще одне з вашого дозволу запитання: а от як Росія може сприйняти появу британських. Миротворців ну, європейських загалом в Україні. Там вже сказали, що можуть погодитись, в принципі, але якщо це буде цивільна місія, не військова, не мілітарна. Е, ну а які миротворці без зброї? Е, тому от питання: як альянс, е, зокрема, північно атлантичний планує уникнути цієї прямої конфронтації з Росією, якщо все ж таки е, буде цей миротворчий контингент європейський в Україні? Ну, конечно, это много э, вопросов э, и много неясностей, но я я почти уверен, что Москва, э, Кремль э, не, не не согласится э, никаким образом, э, что он э, диктатор Путин много раз уже повторял и его. Окружение, что против любые европейские или северно-атлантического блока он не будет согласиться. Но кажется, и Макрон, и если не ошибаюсь, и британский премьер-министр уже повторял, что мы не будем спрашивать. Конечно, в этой ситуации выиграют сила сила еще раз сила то есть э, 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 по моему убеждению если Соединенные Штаты будет э, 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 придет эту пониманию то есть Трамп придет эту пониманию и он должен дать э, начинать серьезную э, э, допомогу, помощь, э, военную помощь. Э, э, это одно. Дальше, второе. давид самым мощным всеми усилиями на российскую экономику, финансовую систему. Э, я сам э, интересовался недавно, что на январе, допустим, э, Россия генерировала 20 с лишним миллиардов US долларов из-за продажи нефти Газа, то есть деньги приходят, надо mm -hmm. остановить это. Э, Третье, надо преследовать и очень громко говорить про военные преступники, э, с, начиная с э, э, диктатором Путина и да, да, всех остальных. Но и, конечно, четвертое, это, несмотря на, на все это, надо э, э, развертывать э, силы, э, хотя бы европейских стран. Я не думаю, что американцы придут, но mm -hmm. э э э э э европейских стран сил сколько? Я не могу, не могу сказать. Шифры там, всякие, 30 тысяч, да, больше 100-200. Надо понимать, если э даже теоретически иногда в медиа я вижу, э что... Э я сам, когда был очень молодым в Балкане, служил в миротворческой организации, mm -hmm. но там между э, враждующими странами было... Э, э, это Припинение Ванюта. Да. Было наше войско введено с одной стороны одной воюющей, с другой другая. Но они перестали, скажем, активно бороться иногда немножко да. между нами. Но в вашем случае это 1300 или больше километров. Да. Это значит, надо не меньше 200 200 тысяч вооруженных сил. Да. Это надо умножить на 3 потому что если сколько есть дислоцировано, еще надо три раза столько подготовленных и сколько еще логистики. Это, это в Европе столько сил нету. То есть возможно только глубине тренировки, как говорил

Індустрія, я забуду, індустрія, індустрія. Має... я рад, що много странно працюють з Україною. Передовий так. опыт ваш наш, і совместно це можна врага победити. Так, Но гуртом... гуртом, гур... Українське прислів'я гуртом легше і батька бити. бути. как это, Тал... ну, чтобы российскую вам перекладу, чтобы было понятно, толпой легче и отца бить. Не зрозуміло на що його біть, але я розумію. Я дуже дякую вам надзвичайно і за розмову, і за ваше бажання все ж таки пояснити нам те, що ми хочемо почути. Навіть російською мовою це той випадок, коли я ну надзвичайно вдячний вам за за спробу пояснити. Перепрошую. За те, що я не перейшов з вами на, на російську, щоб все ж таки користувався українською. бо, ну, е, теж викорінюю собі. Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую мову. вам, так. слава Україні. Героям слава. Дякую надзвичайно. Гінтерас Багдана Багдонас, заступник начальника Литовської військової академії імені генерала Йонасайтіса, Жемайті... полковнику відставці, колишній директор військової розвитки Європейського Союзу, був з нами на зв'язку.